Здравствуй, моя королева. Я так люблю тебя. Я так скучаю по тебе. Завтра очередной спектакль. Я не вижу никаких проблем. Ты готов? Больше, чем когда-либо. Знаешь, сегодня в театр опять приходил инспектор Григуар. Он такой забавный. Он прикидывается простаком, но у него плохо получается. Он просто хочет сделать свою карьеру. Я не вижу в этом ничего дурного. В таком случае все способы хороши. То есть ты поощряешь притворство? Ну, во-первых, то, чем мы тут занимаемся, разве не притворство? А во-вторых, я не представляю себе преступника, который бросится к нему на шею с признаниями в содеянном. Ты пугаешь меня. Ты просто не хочешь смотреть правде в глаза. Да, ты прав. Я не хочу смотреть правде в глаза. Я сотворю для тебя другой мир, который будет жить по другим законам. И там будет все, что пожелает моя королева. Вечное лето. Да. Только не очень жаркое. Море. Птица, солнце. Счастье. Вечное счастье, любовь. Я все для тебя сделаю. Если я обману тебя, я сам погибну. Не люблю тебя, Пата.